Bonjour, привет всем. Привет всем! Bonjour à tous! Bienvenue sur notre canal Tandem Franco-Russe. С вами канал Тандем Франко-Рус. Alors aujourd'hui, on va se rappeler un voyage qu'on a fait il y a quelques années à Kaliningrad. И в нашей рубрике «Сувениры» небольшая экскурсия на несколько дней в Калининград. Alors Kaliningrad, j'en rêvais depuis longtemps parce que c'est une ville mythique c'est l'ancienne Königsberg, la capitale de la Prusse orientale, où a vécu Emmanuel Kant. Et en plus, moi, je n'avais jamais vu ni la mer Baltique, ni la lagune de Gourlande. Donc, c'était l'occasion de passer un bon séjour là-bas. Первый раз я была в Калининграде, еще будучи студенткой. И, конечно, и тогда, и во второй визит Калининград меня удивил. Ну, в первый раз понятно. Мы жили в советской стране, а тут европейский уголок. На улицах чисто, кафе на каждом углу. На каждом. Десертов разных полно в этом кафе. Пирожные, кофе, коктейли молочные. Можно просто взять чашечку чая. И ничего, и официантка еще улыбнется. А в Москве уже начнем с того, что не так-то просто попасть в это кафе. И мало, не так, чтобы вот везде, как сейчас. Мало было этого. А там вот полно. Десерты такие, которых мы тут не то чтобы не видели, но редкость. Там просто полная витрина. Желе со взбитыми сливками. Просто взбитые сливки с шоколадом стертым. Так всего много, глаза разбегаются. И люди, главное, вот люди, и в тот раз, и в этот я не встретила ни одного случая какого-то вот советского быдлячества, какого-то хамства. Конечно, оно присутствует, наверняка есть. Не может такого быть, чтобы вот во всем городе и области не было ни одного такого человека. Есть, но, видимо, меньше, что ли, этого. То ли нам так повезло. Начать с этой официантки, которая в кафе приносит чашку чая, улыбается, еще приятного аппетита пожелает. Я себе представляю, в Москве я скажу так: чаю мне принесите, домой иди чай пить. Нет, ну что, ведь было же так. В такси мы ехали, таксист сдачу дал 2 копейки. Ну, по тем временам, конечно, это какие-то были деньги о чем-то вообще, да, но тем не менее. Наши таксисты слово «сдача» не понимали по-русски. Что это вообще? О чем вы? Какая сдача? А там вот вам 2 копейки сдачи. Еще искал по карманам, мы говорим: да ладно, говорит, ну как это, вы что? Ну, сдача есть сдача, надо дать. Еще один случай. Сгорел у нас с девчонками в номере кипятильник. Сожгли. То есть в гостинице уже кофейку на ночь чайку не выпить. Пошли мы в магазин, ни на что особо не надеясь. Дефицит же, просто так не купить. Приходим в хозтовары, спрашиваем продавца: вот так и так, вы знаете, ну вдруг завалялся где-то, у нас такой вот оказия такая. Она смотрит, меня вообще-то подруга просила ей отложить, ну, она-то подождет, ей не срочно, вам правда нужнее. И приносит нам вот этот кипятильник. Вот он у меня и сейчас где-то лежит. Мы, конечно, были страшно удивлены. В магазины зашли тоже, и трикотаж какой-то, и разные вязаные штучки, украшения такие стильные, все интересные, не штамповка вот эта советская. В общем, они, конечно, очень от нас отличались. И архитектура города сильно отличается от того, что мы привыкли видеть в России. И в первый раз мне очень понравилось, второй раз я ехала, думала, ничего не узнаю, все изменилось. А нет. Аэропорт, по крайней мере, как был, так и остался. Вот ничего не поменялось. Ну и вот это изобилие янтаря везде. Есть там новые отели, новые дома какие-то в новостройках. Но в целом атмосфера осталась прежней. Просто вернулась я как будто в свои студенческие времена. Un point commun avec la Normandie, c'est la nourriture. À Kaliningrad, j'ai bien mangé. Et des saucisses, et des plats comme chez moi, et du poisson. C'est vraiment une très très belle ville avec une architecture typiquement des villes hanséatiques, là, comme Riga, comme Anvers, comme les villes du Nord, des maisons à colombage. C'est propre, il y a des jolis parcs, des places. C'est vraiment un endroit très agréable. Au centre, une grande cathédrale, d'ailleurs, où on a pu voir la tombe du philosophe.
C'est une ville très accueillante. On a passé 1 heure ou 2 dans une école de musique à écouter un joli concert. Là, c'était très bien parce que ça montre tout le travail des artistes. Il y avait des jeunes, il y avait des gens moins jeunes. C'était très, très intéressant. Именно в Калининграде находится единственный в нашей стране музей янтаря. Расположен он в крепостной башне, по-моему, с середины XIX века в центре города, на берегу очень симпатичного живописного озера.
fort numéro 5 que l'on a visité était intéressant car il était conservé un de ces endroits où les gens se sont entretués pour la libération, pour la victoire à la guerre. Et ça, moi, mon village en Normandie a été rasé à 100% par les Américains pour nous libérer. Et je suis toujours très sensible à ces endroits où on nous montre des jeunes gens ou des moins jeunes qui se sont battus, certains pour libérer, d'autres pour occuper. Et, c'est un endroit chargé d'émotions où, lorsqu'on va à Kaliningrad, il faut aller. Il y a quelque chose que je n'avais jamais mangé et que j'ai trouvé très très bon, c'était de l'anguille fumée. Alors là, c'est parfait, ça vaut vraiment le détour. C'est aussi une des choses à visiter lorsqu'on est à Kaliningrad. Il y a un sous-marin qui est amarré dans le port, qui était désarmé forcément, et c'est toujours intéressant à visiter. Alors pour moi, c'est particulier parce qu'à Cherbourg sont fabriqués tous les sous-marins français et on a déjà visité un sous-marin nucléaire. Donc là, voir un sous-marin russe, bon, ça ressemble beaucoup, hein. Les gens n'ont pas de place, il ne faut pas être claustrophobe. Et partir 2 mois ou 3 mois sans voir le soleil et rester au fond de la mer dans ces sous-marins, vraiment les gens qui font ce métier sont quand même remarquables. J'ai retrouvé là-dedans toute la rigueur allemande un peu, parce que même si c'est russe depuis 1945, on trouve toujours des racines prussiennes ou germaniques, la propreté, l'ordre et la rigidité, comme si les lieux avaient influencé la mentalité des gens. C'est assez curieux. En définitive, c'est un bel endroit. J'y retournerai, mais peut-être plus en été, parce que j'aurais apprécié un peu plus. Ну ладно, в первый приезд понятно, разница была велика между советской страной и вот этим уголком европейским. Но во второй раз, казалось бы, ну чем нас можно удивить? У нас-то теперь у самих все есть. Тем не менее, к Европе они ближе гораздо, чем к России по географии. У них более молодежь такая отвязная, что ли, креативная. Все вот эти готы, панки, там татушки 95% шкурки, дреды какие-то, волосы красно-зеленые. Ну, в общем, вот это все. Народ, конечно, серьезный. Что и говорить, прям смотреть страшно иногда. Такое идет. Но весь этот бомонд на 9 апреля и 9 мая идут стройными рядами к могиле неизвестного солдата, к вечному огню, ну, кто куда, к 5-му форту, возлагать цветы. Без организации какой-то либо от школы или там родителей из-под палки. Нет, сами идут. Вот у них привычка такая выработалась с годами. Когда он был маленьким, его мамка в коляске туда возила. А теперь он вырос и сам туда ходит. А еще чуть позже он свою колясочку туда повезет. 4-е поколение выросло, ничего не забыто. Корни они свои чтят, помнят. Вот на удивление, действительно, они больше русские, чем мы. Хотя такие вот русские не русские, как немцы. Откуда в них вот эта любовь к чистоте, менталитет вот такой европейский больше? Ведь когда немцы оттуда ушли, и наша армия пришла, там немцев-то единицы остались. То есть это не то, чтобы они интегрировали в немецкий город Кенигсберг. Нет, они пришли практически в пустой город. И наших туда привезли, советских людей, со всей страны, чтобы заселить Калининград. То есть это была такая вот помесь отовсюду. И получилась какая-то такая особая нация. Они, правда, очень особенные. Похожи на нас, но
тем не менее, другие.